Вот этот чайник слишком громко свистел. Прям невозможно было. Страшно громко. Хоть уши закрывай. Что я сделал? Я просто взял простым способом. Рассверлил сначала отверстие наружное и внутреннее. Одним сверлом попробовал, послушал. Все равно громко. Другим сверлом большего диаметра. Опять не то. И вот третьим сверлом уже, когда рассверлил, стало потише. Вот самый простой способ, чтобы чайник не раздражал так сильно. Очень просто все делается. Все, теперь нормально. Меня устраивает. Достаточно, комфортно свистит. Вот так вот.